Приветствую всех. Давно не записывал видео, но пришло время ремонтировать мотор. Но мотор сказал, что ремонтировать надо раньше, чем я задумал. Третий раз, парни. Третий раз. В этот раз срезала непонятно почему. Вот как-то так. Да? 42 тысячи пробега. Блин, как бы показать. Вообще ни одной трещинки. Ничего. Блин, что с качеством. Освещение плохое. Ну, то есть, ремень еще бодрый. И порвала вот этот ремень, большой, не межвальный. Но все равно собирался делать двигатель. У кого дизельный звук? Это вот из-за этого. Вот он. Слышно, да? Ну, то есть... В живых осталось после обрыва большого ремня 4 клапана, 4 впускных клапана. И, на мой взгляд, 40 с копейками, 42 тысячи, по-моему, пробега. Вот, слушайте. В прошлый раз брал Инну. Инна — это Contitech. Для примера, вот уже мой старый двигатель, который я в первых роликах менял. Это мой родной двигатель. Вот залежится солярочка. Двигатель провалялся у меня, я его не стал никуда сбывать. Провалялся у меня 4,5 года. Солярочка. Сутки прошли. Солярочка ушла чуть-чуть, но равномерно. Ну, такой промежуток времени провалялся. Вон, небольшие следы от удара клапанов. Там еще есть. Я уже не знаю, какой ремень брать, какой набор брать. Contitech рвется, Инна рвется. Я не знаю, парни. Тут у нас еще Subaru с такой же бедой. Блин. Вот он, ее ремень. Вот субаровский ремешок. Но сравнить мой и субаровский. На Subaru 1.6, редкий двигатель. Ну, он пошире, но есть трещины, их достаточно много. Пробег. Блин, ну вот она слева чуть-чуть. Блин, не могу сфокусировать что-то. Хреновое освещение, извиняюсь. Пробег порядка 55 тысяч, но на нем вваливали жестко. Ну так он порвался. По внутрянке здесь нормально. Блин, никак не могу сфокусировать. По внутрянке нормально, но ремень субаровский и наш. Да, разница. X2, можно сказать. Ну, вот так вот, если накинуть. Ну, примерно вот так. Одной рукой не покажу, но вот. Грубо говоря, 30%, 35% шире. Я не знаю, почему такая хреновня. Тут даже у меня на ремне еще вон не стерлись Contitech. Вот. Еще не стерлась даже надпись на моем. Так что, парни, третий раз за 7 лет использования данного моего автомобиля я поменял
уже клапанов, блин, целую кучу. Еще в этот раз почему-то шток. Сейчас освещение включу. Начали снимать двигатель. Выжимной шпиль согнули. Он почему-то вылез. Вот так вот мы его немножко согнули. Но у меня был со старого двигателя. И так вот ценовая политика китайского порядка 400 рублей я узнавал. Ну и сальничек здесь поменял. Правда, он какой-то аккуратно старый достал. Там как-то он новый, вроде Картека. Да, вот такая коробка. Сальничек там сантиметр всего, наверное. Вот. Вот номерок, если кому нужен. Это сальничек первичного вала. Я заменил его, новый поставил, он что-то как-то слишком легко сел, и я, короче, вкорячил обратно еще второй. Получается, у меня теперь два сальника. Ну ладно, но это ни на что не влияет, так надежнее будет. Вот поставил со старого двигателя, по длине она, то есть по износу вот здесь изнашивается чуть-чуть. По износу она хорошая еще. Ну так что так, вот наши двигатели оборотистые, изнашиваются, и вот дизельный звук, вот он как раз вот из-за этого вот он. Компрессия у меня уже подсела, ну, двигатель очень много пережил, стройка, ремонты, все такое. Можно сказать, на нем я построил дом. Вот опять эта куча запчастей. Знали бы вы, как дорог мне этот мотор. Наверное, последний мотор, который я купил на ременном приводе. То ли качество сейчас такое, то ли я хрен его знает. Сейчас взял комплект инновский. По ценовой политике вообще, короче, что-то около 7,5 тысяч. Наконец, сентября 2021 года. Вот. Сцепление сразу поменял. Сцепление вообще интересная ценовая политика. Диск сцепления 5,5, комплект сцепления САКС 7,5. Ну, как-то так вот. То есть с корзиной выгоднее брать, чем отдельно диск. Ну, как-то так вот. Солярочка стоит. Все хорошо. Помпу, блин, хотел с металлической крыльчаткой, ни хрена не нашел. Пришлось взять, как раньше, блин, как на старом двигателе с пластиковой. Кстати, металлическая крыльчатка намного лучше. Если кто будет брать, будет возможность, берите с металлической. Потому что пластик бывает от нагрева-перегрева, где-то брак, рассыпается и забивает вам всю охлаждающую систему. И это очень грустно. Очень грустно, от слова совсем. Так что мой совет вам: меняйте ремни до 40 тысячах, и будет вам счастье. А дизельный звук из-за износа поршней, двигатель сильно оборотистый, 3000 оборотов и 100 км в час. Ну, как-то так. Надеюсь, кому-то я помог, предостерег. А с ГРМом 40 тысяч, ребят, 40 тысяч, и от этого... от этой вот радости, которая сейчас лежит на полу, вполне возможно, вы избавитесь. Лучше потратить 10 тысяч, чем на данный момент мне, с учетом того, что я делаю сам в сервисе, мне вышло где-то 20 тысяч на вот данный период, конец сентября 2021 года. Так что всем удачи в ремонтах. Берегите ремни.